случилось? Что? Здравствуй. Такого у меня много. Хороший выбор. Теперь ты станешь сильней. Там все? Мне уже по... У тебя есть ли? Есть за... Твоя цель. Чем раньше все... Что предложишь?
Не забудь на... Ты иди. Что ты увидел? Нечто странное.
Колодец Мимера питает корни дерева Игдрасиль. Я близко. Ты куда храбрее, чем мне казалось, клятва преступник. Как ты посмел прийти сюда? Клятва преступник? Я лишь отплатил тебе за сына. Все честно. А Сутунг? Как же он? Не вини меня в своих проступках. Мед украл не я. Все ради моего народа, Локи. Ради асов, ванов, всего Асгарда. Но не йотунов. Не меня! Ты пустил йотунов в Асгард. Сколько асов погибло из-за твоего проклятого щенка? Здесь его ждала беда. Йотуны знали, что он такой и чем должен стать, как и ты. Тебе поклялись, что его не тронут. Это правда? Пока да, но ты не успокоишься, зная, что, убив моего сына, избегнешь судьбы. Отпусти его, Хави! Отпусти Фенрира, или, клянусь, я убью тебя. Твои слова, что ветер, лжец. Что ж, можешь попытаться. Когда мой сын освободится от пут, он уничтожит весь Асгард. Чем ждать Рагнарёка? Ой, сейчас! Будь ты проклят, Локи! Мы были как братья! Ты хотел убить меня? Я этого не прощу! Я скормлю тебя Фенриру! Не жди пощады, Локи! Ты зашел слишком далеко! Может, ты сильнее, но я всегда был проворней! Будь ты прав! Братья! Я скормлю тебя, Фенриру! Ты хотел убить меня? Я этого не прощу! Освободиться от пут, уничтожить меня. Я близко. Твои слова, что ветер, лжец. Что ж, можешь попытаться.
Может, ты сильнее, но я всегда был проворней. Надеюсь, бьешься ты не хуже, чем лжешь. Не жди пощады, Локи! Ты зашел слишком далеко! Я скормлю тебя, Седрику! Ты хотел убить меня? Я этого не прощу! Освободиться от пут! Он уничтожит весь Асгард! Дерево Игдрасиль. Твои слова, что ветер лжец. Что ж, можешь попытаться. Зачем ждать Рагнарёка? Умри сейчас! Не жди пощады, Локи! Ты зашел слишком далеко! Когда мой сын освободится от пут, он уничтожит весь Асгард! Будь ты проклят, Локи! Мы были как братья! Может, ты сильнее, но я всегда был проворней! Надеюсь, бьешься ты не хуже, чем лжешь! Я скормлю тебя Фенриру! Ты хотел убить меня? Я этого не прощу! Не жди пощады, Локи! Ты... Твои слова, что ветер лжец. Что ж, можешь попытаться. Я скормлю тебя Фенриру. Надеюсь, бьешься ты не хуже, чем лжешь. Мой сын освободится от пут. Он уничтожит весь.
Мы были как братья! Зачем ждать Разнарёка? Умри сейчас! Ты хотел убить меня? Я этого не прощу! Может, ты сильнее, но я всегда был проворней! Не жди пощады, Локи! Ты зашел слишком далеко! От твои слова, что ветер лжец. Что ж, можешь попытаться. Когда мой сын освободится от пут, он уничтожит весь Асгард. Ты хотел убить меня? Я этого не прощу. Скормлю тебя, Фенриру! Не жди пощады, Локи! Ты зашел слишком далеко! Как братья! Может, и сильнее, но я всегда был проворней! Зачем ждать Рагнарёка? Умри сейчас! От твои слова, что ветер лжец. Что ж, можешь попытаться. Когда мой сын освободится от пут, он уничтожит весь Асгард. Я скормлю тебя, Фенриру! Не жди пощады, Локи! Ты зашел слишком далеко! Может, ты сильнее, но я всегда был проворней! Мы будем играть!
бьешься ты не хуже, чем лжешь! Локи, ты зашел слишком далеко. Надеюсь, бьешься ты не хуже, чем лжешь. Твой сын освободится от Буд. Он уничтожит весь Асгард. Стыдно. Твои слова, что ветер лжец. Что ж, можешь попытаться. Надеюсь, бьешься ты не хуже, чем лжешь. Я скормлю тебя Фенриру. Когда мой сын освободится от пут, он уничтожит весь. Ты хотел убить меня. Я этого не прощу. Зачем так разнарёк? Умри сейчас! Не жди пощады, Локи! Ты зашел слишком далеко! Может, ты сильнее, но я всегда был проворный! Зачем ждать Рагнарёка? Умри сейчас! Не жди пощады, Локи! Ты зашел слишком далеко! Твои слова, что ветер лжец. Что ж, можешь попытаться. Я скормлю тебя Фенриру. Ты хотел убить меня. Я этого не прощу.
сейчас. Будь ты проклят, Локи! Мы были как братья! Когда мой сын освободится от пут, он уничтожит весь Асгард! Не жди пощады, Локи! Он зашел слишком далеко! Ты сделал твои слова, что ветер лжец. Что ж, можешь попытаться. Я скормлю тебя Фенриру. Не жди пощады, Локи! Ты зашел слишком далеко! Всегда был проворней. Надеюсь, бьешься ты не хуже, чем лжешь. Умри сейчас! Будь ты проклят, Локи! Вы были как братья! Когда мой сын освободится, он уничтожит весь Асгард! Бьешься ты не хуже, чем лжешь! Будь ты проклят, Локи! Мы были как братья! Зачем ждать Рагнарёка? Умри сейчас! Ты зашел слишком далеко! Может, ты сильнее, но я всегда был проворней! Хотел убить меня! Я этого не прощу! На этом все? Сдохни, Хави! Тебя сгубило твое недоверие! Прочь! И не показывайся больше! Я не в силах изменить себя! Все предначертано! И все повторится. Но тебя здесь уже не будет. Зря ты так думаешь. Игра не кончена и никогда не закончится. Исчез, наверняка замыслив новый обман. Но покажется на глаза не скоро. Смотри.
скорее, тем лучше. Вероятность успеха высока. Расчеты дают нам надежду. С кем это ты говоришь? Мед у тебя? Да. Выпить его сейчас? Пока нет. Когда выпьешь, твоя хук взлетит и закрепится. Пей, когда приблизится час твоей гибели. Тогда зачем мы здесь? Когда минует Рагнарёк, это место останется. Останется, как и память. Мудрый Мимир, хранитель колодца, дай мне совет. Ты найдешь бессмертие, к которому стремишься, в этих водах. Но есть цена. Как и всегда. Сам по себе мед бессилен. Чтобы он обрел мощь, в него нужно добавить воду из колодца Мимира. А перед этим напитать воды колодца кровью Аса. Он должен познать тебя, чтобы запомнить. Пожертвуй часть себя водам, что питают мировое древо. Тогда и получишь желаемое. Гонлет сказала, что мед несет хаос. Так какова цена? Кровь Аса напитает воды, и бедные люди в Мидгарде изменятся навек. Никто не знает, как именно. Других это страшило, но они слишком сильно пеклись о жалких червях. А если я принесу жертву, что дальше? Мировое древо спасет тебя от гибели. Твое тело умрет, но Хук продолжит жить. И позже ты переродишься в новом мире, восставшем из пепла мира старого. Ты поручишься за это? Придется. От этого зависит жизнь моего возлюбленного. Это единственный выход? Да. Похоже, выбора нет. И не было. Скажи мне, что ты согласишься отдать, чтобы разбить оковы судьбы? Отдашь ли язык, руку, зрение? Это и много больше. Мировое древо запомнит каждого, кто вкусит мед. А ты? Чем ты пожертвовала? Свободой. Сутунг и Гунлют не простят мне этого. Будут охотиться за мной по всем 9 мирам. Кто они тебе? Были времена, когда мы правили втроем. Отец, мать и священный голос. 6 раз мы пытались предотвратить Рагнарёк, и 6 раз потерпели крах. Мёд — 7-я попытка. Но они боялись, что от него пострадают люди. Мёд спрятали, а меня изгнали из Утгарда. И теперь, благодаря тебе, мёд снова у меня. Это прах моего мужа. Он тоже принёс жертву ради знания. Изменив мед, я смогу исправить несчастье прошлого. Делай, что хочешь. Хватит с меня этих проклятых земель. Мудрый, добрый, любимый, и я тебя не подведу.
Мой долг исполнен. Вернусь в Асгард и спасу свой народ. Теперь расскажи, что удалось увидеть. Нечто странное, Волка. Я вижу и познаю больше, чем могу понять. Продолжай. В Йотунхейме я смог найти волшебный мед. Мне обещали, что он поможет, что спасет меня от гибели, от разрушения миров, от Рагнарёка. Я надеялся позабыть о самой смерти и прожить много веков. Интересно. Больше видений не будет? Они еще не кончились. Что-то зовет меня обратно в Асгард. Зелье готово и ждет лишь тебя.
Она же все поросла омелой. Когда это случилось? Осторожнее, бабушка. Что-то рухнуло с неба с такой силой, словно его швырнул сам Один. Если бы он обладал подобной силой, нам ничего не грозит. Но взгляни-ка, что это открылось в склоне горы? Похоже на дверь. Если это так, возможно, за ней то, что я ищу давным-давно. Будь так добр, помоги мне, Дрэнк. Я Эйвор из клана Ворона. Хотелось бы сперва знать, насколько добрым придется быть. Дашь ли ты мне приют, Эйвор из клана Ворона, пока я изучаю эту дверь? Я редко даю приют тем, с кем я не знаком. Меня зовут Хидеран. Отныне мы знакомы, верно? Прошу тебя, если я права, это врата Фрейи. Позволь мне остаться, и я помогу тебе найти сокровища, что сокрыты там. Хорошо. Я дам тебе клочок земли и припасы, добытые в набеге, чтобы построить дом. Спасибо за доброту. Да хранят тебя боги. Я добр, но отнюдь не глуп. Все здесь трудятся ради общего блага. Придется и тебе. Это справедливо, и я охотно подчинюсь. Сюнин.